Здорово, Гася. Я как стример должен записать новогоднее обращение. 2021 год, ребята, был тяжелый год. Не только у меня, но и у всех моих знакомых. В 2021 году я лежал в больнице, у меня были проблемы со здоровьем. Но сейчас, на данный момент, фу, я иду на поправку. Чего вам хочу пожелать, ребят? Желаю вам в первую очередь здоровья. Ребята, если будет здоровье, то будет в жизни все. Всех придурков на своем канале я баню. И меня смотрят только люди, которые с мозгами. А если у вас, а они у вас есть, хорошие мозги и плюс здоровье, тогда у вас будет все. И Мерседесы, и мешки денег, и девушки красивые. Самое главное — здоровье. Что хочу еще сказать вам? Пацаны, вы у меня лучшие. Я каждого ценю. Каждого помню. О каждом знаю. Какой у кого характер. Три года назад, когда я начал стримить на ютубе, в каких только образах я не был. И в образе дурачка, и в образе хейтера, и в образе придурка в балаклаве, и в масках. Но в душе я не был самим собой. Сейчас, за 1,5 года моего перерыва в моей стримерской и блогерской карьере, я о многом подумал. Я взвесил все за и против. Я понял, кто мои настоящие друзья, виртуальные друзья. У меня виртуальные друзья, ребят, для меня делают больше и ценят меня больше, чем мои реальные друзья. Желаю вам, ребят, найти себе настоящего, а лучше 2-3 друзей, которые не бросают вас в беде и поддерживают вас всегда в тяжелый момент. И если, ребят, вы решите заниматься стримами или будете стримить просто для себя, запомните одно важное правило. Никогда не нужно отчаиваться, если тебя смотрят 0 зрителей. Но если вас смотрит, Гайса, хотя бы один единственный зритель, вы должны. Да, вы скажете, я ничего ему не должен. Нет, ребят. Вы должны запускаться по графику и стримить хотя бы для одного человека. Значит, вы этому человеку интересны.
Вы чем-то его заинтересовали, как человек. И значит, у вас что-то есть. В каждом человеке, ребят, есть своя изюминка. И будьте на стримах, ребят, самим собой. Не нужно косить под топовых стримеров, ребят. Не все топовые стримеры интересные. От чего они топовые, скажете вы, если они не интересные? От того, что каждый в свое время хапанул на онлайне. Возьмем те же 2000-е года, ребят, когда только начинались стримы. В 2000-х годах не каждый мог себе позволить нормальное железо для стриминга. Но некоторые люди, которых было очень мало, это сейчас не 2021 год, ребят. В 2021 году есть через человека компьютер, а в 2000 году, ребят, компьютеры были далеко не у всех. Но, тем не менее, они были у людей. И эти люди начали стримить. Тогда не было таких продвинутых программ, как OBS. YouTube был очень сырой. И в 2000 году, ребят, как бы вы, что бы вы ни стримили, все равно на вас будут люди подписываться. Ведь это интересно. Общение по телевизору. Сидишь, пишешь человеку, и человек в телевизоре тебе отвечает. Это было прикольно в 2000-х годах. Первый свой компьютер я собрал в 2026 году. Я как сейчас помню, как у меня появился первый компьютер. У меня было день рождения 9 марта. Мне родные и близкие подарили на день рождения кэш. Я собрал этот кэш и поехал в Макеевку, в центральный универмаг, чтобы купить себе Xbox. На тот момент у меня было Sony PlayStation 1. Когда я начал подниматься в универмаге на второй этаж, а поднимался я на эскалаторе, я стал на первую ступеньку эскалатора, и что-то пошло не так. У меня был перелом со смещением бедра. Меня забрали прямо с универмага на скорой помощи, наложили гипс, и я в гипсу пролежал около 3 месяцев. Но дело не в этом, ребят. Дело в том, что на тот момент я не купил себе Xbox, я просто-напросто не дошел до него, чтобы себе его приобрести. И тяжело об этом вспоминать. Но что не делается, ребята, запомните, что не делается в вашей жизни, то делается к лучшему. И запомните одно правило, которому я следую и вам советую. Что бы я ни делал, я всегда иду к своей цели. И пока я лежал в гипсу 3 месяца, мне позвонил знакомый, сказал: я могу взять компьютер тебе, раб, в кредит и продать за полцены. Этот человек на тот момент собирался переезжать в другую страну. Он просто брал кредиты на всю бытовую технику и продавал эту бытовую технику за полцены, потому что он не собирался отдавать эти кредиты. Вот тогда я приобрел себе вместо Xbox первый свой компьютер. Первый мой Windows был Зверь, XP. XP сборка Зверь. Первая моя игра была GTA San Andreas. Первый компьютер я свой спалил. Я начал разгонять процессор, материнку. Хотя что-то можно было разгонять.
2000-х годах. Я его спалил, первый свой компьютер. Потом я насобирал и приобрел второй свой компьютер. Потом его продал и купил себе третий свой компьютер. И так далее. Сейчас на данный момент вот это железо у меня уже мой 7-й компьютер, который меня полностью устраивает. Так вот, я веду к чему, ребят. Запомните, что бы в жизни ни делалось, все делается к лучшему. Да, я не жалею даже о том, что летом серьезно заболел. Значит, куда-то, чего-то, где-то мне не надо было приезжать и приходить. Ладно, гайсы, не буду вас грузить. Спасибо, что вы у меня есть. Спасибо, ребят, за поддержку вам. Мы одна банда. Желаю вам крепкого здоровья. Мозги у вас есть. Кучу денег, успеха в делах. И пусть сбудутся все ваши мечты. Давайте, пацаны, сильно много не бухайте с 2022 годом. Пока-пока.